Приветствую. Здрасте. Меня зовут Артем, я Донечанин я из Киева. К... Меня зовут Артем, я Донечанин из Киева. Как вас зовут? Откуда вы? Я из Донецка. Из, из какого? Денис. Из какого Донецка? Российского. Донорецкого. Ростовск... Донорецкого. Ростовская область, да? Нет. Нет. А, а, народная республика. А, а что такое Донецкая Народная Республика? Я же сказал, Донецкая Народная Республика. Что это такое? Что это такое? Ну, типа Донецкая Народная Республика. Да. Что не так? Типа автономная Республика. Кто Все, кто, кто его со, кто его создал? Скажите мне, пожалуйста. Я создал. Ты создал? Так? Я создал. Я так хотел. А да, почему ты почему ты меня не спросил, а? А я не никого спрашивал. А ну так может быть ты пойдешь нахер я в Россию? Не... Вот просто Нет. нахер. Здесь у меня квартира. А у Здесь меня тоже комната. у меня тоже у меня тоже Что квартира. Происходит? Какого хера а твои у вот т, один... твои кореша а вот кто это кто из России? Такой? Я доничанин Я доничанин Ты кто такой? Я спрашивал. На... Ты кто такой, бык потерянный? Ты кто такой? Я донечанин. Я гражданин Украины. Это мой украинский Донецк. А ты потеряшка. Если ты решил, что ты можешь быть коллаборантом и сепаратистом, ну так вот, предатели не любят в любой стране. А ты идешь нахер. Главное, что ты записанный. И да, больше не уже не сможешь сказать, что я был ни при чем. Иди нахер. О, мы не договорили. Да, мы не договорили. Мы вот как раз... Так вот, объясни мне, какого хера вы приперлись ну, к то, нам? То есть мы остановились на том, что... Почему приперлись? Ну, там э, этнические русские жили. Если... Так, ну, этничес... А этничес... А этнических, этнических русских максимум... Смотри, этнических русских было максимум 20%. Максимум. И, кстати, большая часть этих этнических русских вынуждена... Миллионов. Что 5 миллионов? 5 миллионов во всей Украине. Не в Донецке, в Луганске, а во всей Украине. Нет, 5 миллионов как раз... Да, да нет. Ты считаешь, что... Это не, это не в мои до... слова, это слова так открываешь такая вещь называется статистика перепись населения и там в переписи населения есть опросы вот. ты ты мне рассказываешь что я в донецке житель донецка да и я не знал что у нас россиян не большинство русских этнических не большинство я не знал этого ты мне рассказываешь 5 миллионов. Ты понимаешь, что 5 миллионов это практически все население. Это практически все население. Я вам еще раз повторяю. о чем я вам и хочу а Возникает вопрос, а, а, куда делись, а куда делись украинцы? Куда делись украинцы? Они, куда делись, они, куда, делись, куда, делись обсужд... куда делись украинцы, поляки, чехи, они греки? В, они в открытую. Нет, ну вы Куда мы делись? Вот скажи мне, мы куда водили, большинство? 80% процентов 80 Донецка. И... Что? Где? Есть пруф? Или ты Ладно, или это бла-бла-бла? Давайте я вопрос задам. Крым. Ну, вот что Крым? крым? Блядь. Ну что, Крым? Не, ну почему? Я вам. Я со слов вашего. Так что Крым? Говорю. Я словами. Откройте интернет и заявление Тимошенко О, президента, Господи. Президента вашего того, экс-президента. Какого, какого экс-президента? Вы... Порошенко? А что Порошенко? Порошенко не говорил, что он надо колючей проволокой и все остальное. Порошенко остальной. у вас был. Порошенко такого не говорил, что нужна колючая проволока и все остальное. И говорили, они обсуждали, что нам делать с Донбассом. У, те, у тебя пруфов нет. У тебя есть высказывания твоих, пропагандонов. А я тебе, учитывая то, что ты рассказываешь о том, что э, вот элементарно, что 5 миллионов русских было на Донбассе. Ты понимаешь, что в Донецкой области было 4,5 миллиона человек жило. Объясни мне, пожалуйста, как из 4,5 миллионов человек 5 миллионов русских. Тебе не кажется, что это немножко как ебобо? Ну, это вы че, Почему ты мне это задаешь? Потому что ты мне это рассказываешь. Ты мне рассказываешь, что там нас, у нас было 5 миллионов русских. А украинцы куда делись? У нас были опросы. Ты не понимаешь? Ладно, ты не понимаешь, ты твой. У нас были опросы, на которые я тебя привожу, скажем так, данные. А ты не прикрой ротик и послушай. Есть... Называется такая вещь, называется опрос, и есть такая вещь, как перепись населения. И там и по пересе населения, и по опросу не было 5 миллионов русских. 5 миллионов русских было во всей Украине. Потому что русских было порядка там 15-17% максимум на всю Украину. Я не помню, от 13 до 17% я не помню точную цифру, не буду врать. Вот это как раз где-то порядка 5 миллионов человек. 5-6, там, может, 7 миллионов человек. Но это вся Украина, а не Донецк и Луганск. Ладно. Нахер. Друзья, так, нагадую. У нас есть сбир. Модетка пришла, можно еще нагадать. У нас есть сбир. На 3 крыма бригаду. Хлопцам. ПНБ ми повинні купити там, монокуляри бінокуляри. Цей збір не тільки збір, а ще й розіграш. Ви можете в розіграші виграти ось цей чудовий прапор з підписами хлопців якраз того підрозділа, якому ми збираємо. Плюс у нас будуть ще два прапори, які йдуть мені від інших хлопців, які вже там щось ми купляли, і вони нам присилають з подяками з підписами прапора. Також будуть в розіграші такі чудові браслети, от такі, такі от браслети, які роблять ваш покірний слуга. Это хендмейд. Я, я, такие вещи продаю. ну, для вас я специально делаю такие браслеты и брелоки. Что-то Вот. Что вот. вам такие брелок. Або вот такие. Браслеты такие. Вот все это будет на розерашу. А будет еще вот такие браслет С мюллером. Это для шанувальников таких. Або такие брелок. Все це буде в розіграшу. там близько 100 подарунків. Інші те, що скажімо так, речі, які ще до мене не дійшли, але будуть. Нам потрібно зібрати для хлопців там, 150 тисяч, Доєднуйтесь всіх, хто може, або по qr коду банки, або ось, бачите тут посилання на карту допомоги нашим захисникам, або якщо ви за кордоном на Paypal, на PayPal кратно 5, доларів 5 євро, а на картку або на банку кратно 100 гривень. Це ви можете кожна 100 гривень, кожне 100 гривень або 5 доларів, 5 євро. Це один шанс на виграш якогось з призів. Призів буде дуже багато. Там більше ну фактично, як е, рахувати разом з програми, то більше 100 подарунків буде для вас з призів. Тому я вважаю, що це буде дуже приємно і для вас, і для мене. Бо я тоді зможу зібрати хлопцям на ПНБшки, купити їм, передати і бути задоволеним, бо це най, ну, найліпше для мене задоволення, коли я щось хлопцям передаю, і вони ви би ви би бачили хоче. Вони. Такі благодарні, такі задоволені цим. Тому приєднуйтесь. Нагадую, що навіть якщо у вас немає 100 гривень, якщо ви будете, можете задонатити 10-20-50 гривень. Це теж буде. Я думаю, що я якийсь там невеличкий розіграш для люд... таких людей теж зроблю для того, щоб було приємно. На жаль, прапор не зможу, але, але подумаю. Привітствую. — Здравствуйте. Мене зовут Артем, я данічанин із Кива. Як вас зовут, откуда ви? Я Денис из Новосибирска. О чем здесь разговариваете, Денис? Ну, с украинцами в основном мы разговариваем о войне. Ну, о том, что с нами происходит. Давайте поговорим о войне. Ваше мнение, почему Россия напала на Украину? Ну, мы считаем иначе. Ну, как вы считаете, расскажите мне. Мне аж интересно становится. У нас есть э, родственники в э, э, Донецке. И что? Луганский, Донецкий. Их и бомбила Украина. Мы пришли на помощь. Ой, а не подскажете мне, а когда начала бомбить Украина? В 2014 году начала бомбить Украина. Как, а в каком месяце не подскажете? Нет, я за календарем не следил. Ну, вот я вас расстрою. Пока российских военных на территории Донецка не было, ничего не происходило. Ой. Вот как появились вы, вы подменяете понятие. Сначала вы зашли, а потом в Донецк начало прилетать. Но только потом. Вот в чем разница. А вы почему-то все рассказываете мне о том, что оказывается Украина, злобная Украина бомбила Донбасс. Донбила бомбасс. Я из Донецка. И Я вам рассказываю. Пока ваших там не было, ничего не происходило. Вот как а не понимаю, что значит. Еще раз, что значит? Не услышал. Ничего не происходило. Это что значит? Людей не убивали, не бомбили, не обстреливали. Вот как ваши начали появляться, там у нас людей начали убивать. А потом, когда ваши военные ну, уже появились, если ну, моего ну друга, уже вообще. Если моего друга бьют, я прихожу, защищаю его. Подождите. Возникает вопрос: а вот я ваш я не ваш друг. Какого хера вы пришли ко в мой дом? Конечно, я буду защищать а я не его. Я в ваш дом пришел, я пришел в, к тебе домой. Вы в мой дом пришли. Украина это не ваш дом. Нет, нет, нет. Ваш, вот. ваш дом Украина. Да, мой дом Украина, Донецк это Украина. И моя квартира Нет, Донецк в, Донецке. в Донецке, Ростовский Донецк Россия, а украинский Донецк областной ⁇ это Украина. И поэтому вот проблема россиян, вот эта имперскость, что оказывается Донецк это Россия, с какого перепугу, ваша страна... А, все. Добрый день. Приветствую. Мне показывают, что вы из стран Европы. Я на Европе. вас подписан, вас поддерживаю. Дякую. Дякую. Да, литовец, да. Да, спасибо. Спасибо вам за вашу работу. Дякую. И всегда буду вас поддерживать. И всегда будем с вами. И очень приятно вас смотреть. И очень приятно вас слушать. Дякую. Ну, я сейчас я как раз на стриме. Первый у меня, первый стрим у меня такой. Если хотите, я могу вас показать. Ну, а да, что интересного? Я, ну, если есть что-то интересного, можете спросить. А, что, ну, так показать, ну что там? Я, я не гордый. Ну, я не э, гордый. нам э, приятно вот, украинцам, что нас поддерживают. Вы из Литвы мне показывают. Э, и большое спасибо странам Балтии, потому что вы. Ну вы вообще космос, потому что по, по соотношению относительно вашего ВВП вы, вы просто огромное, огромную помощь нам даете. Потому что там порядка 4% ВВП, когда другие страны до 1% не добираются. Поэтому огромное спасибо за поддержку, спасибо за то, что смотрите. Как я знаю, вас... Но... Как я говорю, мы в одной лодке сидим, мы понимаем, да. что если бы не вы, мы бы сейчас в окопах сидели. Мы это все прекрасно понимаем. Конечно, есть у нас эта пятая колонна, есть, как и у вас, это ждуны всякие, да. Но разумные, умные люди все прекрасно понимают. И, ну, знаешь, что и, и, и наша поддержка не всегда вся доходит туда, куда надо. Но это, знаете, это вообще не мы должны э, там смотреть что куда наше дело вам помогать да. наше дело э, вам дать что вы умели защищаться да, чтобы нам не, не пришлось в окопах сидеть хотя есть добровольцы которые едут да вот но ну, у нас тоже слышали наверное там э, месяц назад сколько но ну, больше наверное э, первый литовец уже признали погиб там э, который э, добровольцем был дрон по-моему в него попал ну, да, есть люди, которые, да, и там и, и технику предоставляют, Но есть добровольцы. Я бы сам помоложе был и поздоровее. Но я такой человек, но за правду я, но голыми кулаками могу пойти. Но чем могу, тем, тем помогаю. Хотя вот сейчас в, в иностранном поле хотя бы вот. Я всяческую поддержку, поддержку только вам и вы очень хорошую работу делаете, что не даете своим людям опускать руки, ну как не знаю как там выросло, да, ну морально, чтобы но ну, люди э, не потерялись, да, но ну, трудно, понимаю, что тяжело, там прилетают, там ну орки не дают дышать нормально. Да. Но люди в подвалах высыпаться не могут, чтобы прокушать, там вообще нельзя сказать, но если даже дети в подвалах учатся. Но это я все прекрасно понимаю, и я точно не хочу, чтобы мои внуки, моя внука, чтобы в подвале сидела, но это вообще никак. Но надо будет, я хотя, но я сам тоже инвалидность у меня есть, но не... Я все равно возьму автомат, но я и билы возьму, не знаю, любой, конечно, через свой порог никого не пущу. Так вот, я вас прекрасно понимаю. Всяческая поддержка, и еще раз говорю, вы очень хорошую работу делаете. Спасибо. Я побежал дальше. Еще раз огромное спасибо. И, говорится, за нашу и вашу да. свободу. Все. Приятно, приятно общаться.